Расскажи мне, кто твой знак и как можно скорее. Я могу заходить или встать у дверей. Ты опасный козерог или ты водолей. Пускай астрологи твердят, что я не буду твоей. Гороскоп — это игра или это закон? Мне сворачивать дела или все ставить на кон. Может, ты опасный лев или ты скорпион? Пусть астрологи твердят, что я просто влюблен. Я говорю, прочь из моей